И мы не знаем даже, как бы эту проблему убрать. Итак, это храп, ночной храп, дневной храп, кто когда отдыхает, кто когда спит. Вот. И есть две активные точки, которые нужно массировать по минуте, но каждый день, вот, для того, чтобы улучшить или убрать полностью эту нашу проблему. Так что смотрите, делитесь с этим видео и, естественно, применяйте, если она вам актуальна. Итак, смотрим видео и до новых видео, до новых встреч.